У нас общие интересы. Мы рады приветствовать вас всех. Мы представители Международного общества сознания Кришны. То, чем мы занимаемся, это называется совместное воспевание святых имен Бога. Мы повторяем три слова. Харе, Кришна и Рама. Это имена Бога. Кришна переводится как все привлекающие, Рама все радующий, А Харе это обращение к внутренней энергии Господа. Этот метод рекомендован во всех священных писаниях. Вы можете повторять святые имена Бога, известные в вашей традиции, собираться вместе, воспевать их. И тогда вы сможете достигнуть совершенства человеческой жизни. Человеческая жизнь, она предназначена не для того, чтобы просто спать, есть, ходить на работу. Она также предназначена для того, чтобы мы все могли достичь совершенства, достичь какой-то должности или удовлетворения чувств ну, на высшем уровне. Совершенство заключается в том, чтобы освободиться от путь материального рабства. i hey.

понимаете, мы кришнаиты, мы путешествуем по разным городам у нас, от вас нам ничего не надо, да? сразу скажу, да, мы просто, ну, желаем вам счастья, в такой вот музыкальной форме, и вот у нас есть просто книги, очень древние веда, называются на санскрите, молодые ребята распространяют, и там рабочая версия рецепт счастья, хотите? Ну, новенький, на сегодняшний день, чтобы проверить.

ну, ничего не говори, без правил. Что вы думаете? А мы думаем, что это сатану приедет. У нас такое понятие, что вы спросили. Это сатана пришел. Это кто? Что вы думаете? У нас сатана пришел. У нас вот храмы. У нас вот там где. мы проповедуем, кроме того, что мы проповедуем Бога, мы еще уважение другим конфессиям проповедуем. Как я профессиям? Ко всем конфессиям. Ну, каким? Ну, каким по всем? Ну, как по всем? Ко всем конфессиям проповедуем, в том числе, что, кроме славы Бога, мы проповедуем уважение ко всем Уважение. Так что... Вот это уважение, вы а... Вот это вы считаете, это уважение, да? Вот это вы приехали, начинают уважение, к людям сделали? Что вы, вы сделали сейчас? А вы Нет, закон вы, вы не нарушали? А в чем вы Нет. видите? А чем вы не видите вы не в чем вы видите оскорбление? В чем вы видите оскорбление? чем вы видите оскорбление? А... Я не скажет при своем мнении. Так вы же никого не спросили здесь. При своем мнении. вы никого не спросили. получили разрешение. У вас лично спрашивать никто не собирается. Простите, но это же... Еще наверно. Кто мне меня будет спрашивать? ну вы мне радость принесли. i okay. okay. Потом я и был военнослужащим, контрактником, ну, а, какое-то время служил внутри, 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 родине, стране. Нужна пища, не нужна помните, потом какое-то время занимался и это бизнесом, это риэлтор, недвижимость да, продавал. И так сложилось, что я познакомился с этой культурой, с ведической, с Хари Кришна, так нас в народе говорят, э, народе так нас называют. И сейчас уже живу несколько лет в храме физический храм в Киеве. Живу, практикую в духовной практике. мантра йога занимаюсь, это позволяет мне совершенствоваться, прогрессировать духовно. Мы ездим по городам Украины и у нас миссия делиться этим знанием с другими, потому что если у кого-то есть счастье, то этот человек обязательно захочет с кем-то поделиться. Поэтому это естественно. Мы ездим по городам, поем эти ведические молитвы, мантры. Они дарят счастье всем без разбора, независимо от национальности, от религиозных убеждений. Каждый человек, который может воспользоваться этим методом, получает благо духовное. Поэтому мы ездим по городам, показываем, раздаем духовную литературу, и поем эти мантры, молитвы, потому что они очень благоприятны, они очищают, сжигают плохую карму, накопленную за многие жизни, и позволяют человеку ощутить блаженство, счастье, экстаз. Традиция воспевания святых имен Бога. Мы повторяем имена Бога, Харе Кришна и Рама. Кришна означает все привлекающие. Мы путешествуем по городам Украины и заметили, что когда мы поем эту мантру, Харе Кришна, то люди привлекаются. Это еще раз доказывает то, что имя Кришны переводится как все привлекающие. И также мы заметили еще одну вещь: когда мы поем, то непроизвольным образом у людей появляется на лицах улыбки И это доказывает, что имя Бога также Рама. Рама это все радующие. Мы хотим просто поделиться с вами этим весенним настроением, этим праздником. Духовная жизнь это всегда праздник. В духовной жизни нет, ну страданий. В духовной жизни только счастья Поэтому как как вы разумные люди, так как вы, ну все веселые ребята, вы Присоединяйтесь, пожалуйста, к воспеванию святых имен Бога, не обязательно действенным. Неважно, какие все имена, все просто да. пойте имена Бога Горячие. тех традиций, которые вы знаете. И будьте счастливы. Также можете повторять за нами эту замечательную мантру, которая звучит, как вот мы сейчас для вас еще ее попоем. Я с собой привез одно светское, которое мне подарили родители. Меня зовут Олег Миру. И также у меня есть духовное имя, которое я получил в восточной традиции сознания Кришны. Это Ананта Руба Дас. Ну, мы приехали где-то составом 20-25 человек в рамках такого ну, тура, который, ну, желаю всем счастья, тура мира да, мы начали с Чернигова, заехали в Нежин, потом в Канадок. Вчера были в Шоске, сегодня мы у вас. Завтра поедем в Сумы, потом в Рамны, в Луки, и заново вернемся в Киев. Но идея в том, что вот эти ребята – это ученики физической академии сознания Кришны. Да? Обучение ведется в таком режиме, чтобы знание не было ни книжным, ни кабинетным. Поэтому как только они узнают какую-то философию, узнают, занимаются какой-то практикой, Получают какой-то опыт, они выходят на люди, чтобы проверить, что это это знание общее, оно для всех, но работает. И, честно говоря, но ну, я не не постесняюсь, не постесняюсь сказать, что когда я соприкоснулся с этими знаниями, с этой практикой, то это не то, что исполнило мои желания, это произошло даже ожидания, даже то, о чем бы я мог мечтать. Это было сверх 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 фантазии, да. И на самом деле мы вдохновлены жить, вдохновлены жить может быть не такой обычной банальной плоской жизнью да но мы жить глубоко человек очень многомерное существо и на самом деле мы используем не целиком себя да и вот эти методы которые мы практикуем совместное пение мантры а жить внутри, включиться, жить полноценной жизнью, также быть полезным всем окружающим, и даже я не могу сказать быть полезным масштабом всей вселенной, потому что каждая из нас очень полезная частичка, единица, ни глухого, ни Украины, ни Евразии, а полезная частичка целой, целой вселенной. Это можно почувствовать, осознать, если прибегать к таким методам духовных практикам. Одним словом, я не жалею то, что мы этим занимаемся. 고맙 <laughs> Эти ребята тоже не жалеют, они берут на себя некоторые трудности, чтобы путешествовать каждый месяц. И знаете, я больше даже, чем на 100% уверен, что никто не пожалеет, да? если он попробует изучить это, примерить, примерить на себе. Мы здесь распространяем книги Бакси сами которые в доступном для западного человека формате преподал эти знания, эти практики, поэтому каждый желающий может их как бы взять, приобрести или же ознакомиться в других историях попробовать практиковать на себе. Это не вопрос веры, это может быть не вопрос традиции, это вопрос устройства человека, устройства мира, просто проверить, как оно работает, эти механизмы. Поэтому мы желаем вам счастья, счастья глубокого, наполненной жизни. Но одним словом, что вы всегда не скучали, никогда не скучали, у вас была замечательная идея в жизни. Спасибо большое. У нас общие интересы.